Всем здравия, я владелец канала «Шаг», шаман Александр Габышев. Думаю, пришло время ответить на многие ваши вопросы, ну и немного познакомиться. Самый распространенный вопрос – это какое отношение вы имеете к шаману, вы с ним знакомы. Некоторые вообще думают, что я и есть шаман Александр, ну, судя из комментариев, как будто бы я выдаю себя за шамана. Люди, теперь слушайте внимательно. Особенно те, кто пишет такие комментарии. Первый ролик на канал был залит 2 августа 2019 года. Именно эта дата создания канала. И назывался канал изначально «Шаман Александр Габышев». Было простое название. Потом, чуть позже, добавилась аббревиатура «Шаг», ну, что сокращенно и значит «Шаман Александр Габышев». На тот момент на просторах Ютуба был самый крупный канал про шамана. По-моему, назывался «Шаман идет». Вела его девушка, не помню, как сейчас ее зовут, Наташа, могу ошибаться. Не помню, не буду сейчас вспоминать. А так как я специалист по созданию YouTube-каналов, являюсь YouTube-менеджером нескольких каналов, ну, скажем так, немного в этом понимаю. Я зашел в чат, где находились на тот момент не только сторонники шамана, но и люди, которые шли с ним рядом в походе. И сказал, что могу вот помочь с продвижением канала. Мы с этой девушкой общались, я ей дал кое-какие советы. Потом в отряде шамана появился Игорь. Фамилии называть не буду. Мы с ним были на связи, он в дальнейшем и с Виктором Егоровым вдвоем двигались на Москву, когда уже шамана задержали. И по согласованию с людей с этого чата, людей, не которые сейчас пишут в комментариях, которые понятия не имеют вообще, как все начиналось и так далее, а людей, которые были рядом в тот момент с Александром, по согласованию с этими людьми я создал этот канал. И первые ролики, индивидуальные, эксклюзивные, получал от Игоря. И канал не плагиат какого-либо канала. Канал был вторым каналом про шамана. И за пару месяцев мой канал, он стал самым крупным про шамана. А в дальнейшем он стал и единственным, потому что канал «Шаман идет» был удален. Не знаю, какие там разногласия возникли у этой девушки, которая была владелицей этого канала. Короче, канал был удален. По каким причинам, не знаю. И остался вот этот единственный канал большой. «Шаман Александр Габышев». Потом, да, стали создавать каналы. Много там. Бубен Шамана, Виктор Егоров и т.д. и т.п. Но то, что вы говорите, что канал является плагиатским и так далее, это клевета. Также, когда канал был создан в августе, в сентябре, когда поход еще активно шел, шаман был в Чите, потом Улан-Удэ, ну и потом уже задержание. Вот в эти месяцы было открыто несколько сборов на моем канале. И все эти денежные средства были переведены Игорю, а в дальнейшем Игорь их отдавал или шаману, или ворону, я не знаю, кто у них там был казначеем, кто отвечал за средства, но это все было скинуто туда. Ни до копейки я себе ничего не оставлял. Да, в тот момент работала монетизация на Ютубе, был определенный доход с Ютуба, который я оставлял себе. И то первые доходы я половину отправлял Игорю, половину оставлял себе. Но если, я понимаю, для обычного человека это вообще неведение, они думают, что там типа зарабатывают миллионы. Нет. Самый большой доход за месяц с канала вот этого шамана Александр Габышев был $300, там $314, если быть точным. Все. В среднем доходы были от 50 до $120 в месяц. И то это было в начале.
пока, скажем так, шаман шел, пока его задерживали. Затем, когда шаман попал в психиатрическую больницу, доходы упали до 20-30 долларов в месяц. А сейчас, когда монетизация в России отключена, можно сказать, что доходы нулевые. И те люди, которые думают, что тут какие-то золотые горы, и канал создавался для хайпа, для заработка, вы глубоко ошибаетесь. Либо вы специально льете грязь, потому что вы, не знаю, обижены на свою жизнь, обижены на окружающих, и льете эту грязь специально на других людей. Либо вы просто находитесь в неведании вообще всей ситуации. Еще хотел обратиться к тем, кто пишет комментарии. Ты попрошайка, ты побираешься. И в таком роде. Иди работай и так далее. Я вам скажу, что я работаю 15 лет на заводе. Я могу заработать, купить себе то, что захочу. Но я вам еще раз поясняю. То время, которое я трачу на канал, это время я могу потратить на заработок денег. Я не набиваю себе цену. Я просто вам это объясняю. Те, кто понимают, те поймут. Перейдем дальше. Вопросы касаемо «Ты кто такой?» Расскажи про себя. И в таком плане. У меня встречный вопрос. Вам для чего это? Что вам даст данные о моей личности? Я не понимаю. Некоторые спрашивают, а может ты майор? А мне сразу встречный вопрос, а может ты майор? Я сейчас эти комментарии искать не буду, но такие комментарии есть, и их немало. Думающие и соображающие люди понимают, зачем я остаюсь за кулисами. Если бы это было не так, возможно, канал бы уже не существовал. Что даст вам, если я вам назову местоположение свое, назову, как меня там зовут, назовут какие-то свои данные, может быть, не знаю, паспортные, что вам это даст? Что может поменяться, я не понимаю. Отношение к шаману я сказал какое. Лично я с ним никогда не общался, лично я с ним никогда не виделся. Я вам рассказал историю создания канала. И я не буду оглашать, для чего канал был создан. Я думаю, все понимают, для чего. Я не буду давать повода зацепиться определенным людям за что-либо. И те, кто умеет читать между строк, те понимают, о чем я говорю. Что касается помощи шаману, я вам рассказал. Собиралась она вначале, она передавалась Игорю. Дальше Игорь передавал ее в отряд, кто там отвечал за сбор денежных средств. Затем, когда уже шаман был задержан, я был на связи с Виктором Егоровым. С ним у нас была переписка. Была переписка и даже были голосовые сообщения в мессенджере Telegram. Я спросил разрешения озвучивать книгу Джол, которую он написал про Сашу, про себя, про поход Александры, ну и про все вот эти движения. Книгу эту я прочитал и решил сделать своего рода аудиоверсию, такую видео-аудиоверсию. То есть там просто голос чтеца плюс какой-то видеоряд, который может соответствовать там данным словам в книге. Какие-то фото, может быть, какие-то видеокадры. Тоже несколько частей. По-моему, первую главу получилось озвучить, она есть. Затем я спросил разрешения выкладывать реквизиты для развития канала, так как создание контента, запись той же аудиокниги, это все требует времени. Время, которое я, естественно, могу потратить на платный монтаж видеороликов, на те YouTube-каналы, за которые мне платят владельцы, на их развитие могу потратить это время.
Но я проявлял энтузиазм и тратил время на канал «Шаг». И спросил, могу ли я разместить свои реквизиты просто для тех людей, кто добровольно желает поддержать канал. На что получил положительный ответ. Да, конечно, идея понравилась. Уже было несколько роликов, они понравились Виктору Егорову. Все было замечательно. Все, была озвучка. Затем даже несколько частей озвучили голосом Даши. Даша, поэт, у нее канал есть такой. Затем я предложил и тоже спросил разрешения, могу ли я собрать деньги на помощь Александру и отправить их, ну, скажем так, в копилку, с которой потом идет помощь. Мне сначала дали добро, а потом тут же отказали и сказали, что копилка одна единственная, и ты можешь брать ролики определенного характера только с тем условием, что ты будешь размещать данные так называемой доброй копилки под своими роликами. Хорошо, я так делал. А затем мне вообще запретили брать ролики, запретили, вернее, собирать какие-либо средства именно для шамана. Определенные люди, не буду их называть. Ну, на что я согласился. И остались только сборы на развитие канала, больше ни на чего. В чем мошенническая схема, я не понимаю. И люди, которые пишут, ты вор, ты мошенник, поясните. Либо вы не знаете определения этих слов вор и мошенник, либо вы снова занимаетесь клеветой, либо вы просто пускаете слова на ветер. Еще у меня просьба к тем людям, а я знаю, такие будут смотреть этот ролик, которые, может быть, напрямую имеют отношение к доброй копилке, там, к каналу Деда Мороза, к вот этим передачам, которые передают шаману, либо не напрямую, может быть, вы тоже помогаете, может, у вас есть связь с этими людьми. Я вас прошу, изучите, пожалуйста, диету Александра. У меня есть случай в жизни. У моего близкого перевезли бабушку из деревни в город. В деревне у нее было хозяйство, ей помогали родственники, потом родственники из деревни уехали, пришлось бабушку перевезти в город. В течение первого года жизни проживания в городе она подсела на вот эти вот печенья, которые продают в любом магазине. Юбилейное, Яшкино, Любятово. Многие люди знают эти названия и так далее. Недорогие, сладкие печенья. Она настолько на них подсела, что перестала есть обычную еду. Она насыщалась вот этим печеньем. Утром печенье с чаем, днем печенье с молоком, вечером печенье с чаем или с молоком, неважно. За 1,5-2 года у нее ужасно ухудшилось здоровье, у нее развился ужасный альцгеймер, она превратилась практически в овощи. Ну и, естественно, раз она была уже старым человеком, она в итоге умерла. И я обращаюсь к тем, кто имеет отношение к этим передачкам. Косвенное, прямое отношение. Позаботьтесь о диете шамана. Позаботьтесь. Есть витамины, есть много продуктов питания, которые приносят пользу, в которые содержат витамины, которые содержат белок. Сейчас Александр находится в больнице, он ведет пассивный образ жизни в плане физическом. Когда жил он у себя в доме, он колол дрова, он таскал воду, он двигался. Сейчас этого не происходит. Его нельзя пичкать таким количеством сладкого. Я понимаю, что не только он это ест, а другие жители, другие обитатели этого сумасшедшего дома. Но он тоже это ест. Сахара должно быть по минимуму. Позаботьтесь об этом. Я понимаю, что это вкусно, и он это просит. Но это нельзя. Вы угробите здоровье человеку раньше времени. Сейчас тоже посыпется море хейта, что мы хоть так помогаем. Да это не помощь, это медвежья услуга.
Да, там есть полезные продукты, я это видел в роликах, но и много продуктов, которые наносят вред. Обратите, пожалуйста, на это внимание. По поводу последнего сбора я сделал опрос, спросил, как вы думаете, стоит или не стоит? Там, по-моему, больше 80%, сейчас картинку загружу последнюю, проголосовало, да, сбор открывай, мы тебя поддержим. Столько хейта полилось, что у меня возникло желание, и в течение нескольких дней будет произведен ребрендинг канала. Пускай враги рукоплещут, так называемые конкуренты, они так называют, не знаю, какие конкуренты, вместо того, чтобы объединяться, мы будем лить грязь и разобщаться. Но данного канала с названием «Шаг», шаман Александр Габышев, с этой картинкой, которая 4 года уже на канале, этого канала не будет. Хотите, можете отписаться. Будет совершенно другая информация, но про Александра периодически особо важные и интересные новости я буду вещать, несмотря на ваши комментарии. Да, забыл сказать по поводу сбора предыдущего. Да, мне собрали люди на SSD-диск, я его приобрел, все верно. Но, видимо, компьютер настолько уже устарел, что вот этот SSD-шник, он не особо помог. Он помог реанимировать компьютер, но все остальное требует колоссальных замен, и было принято решение поменять компьютер в целом. Новый этот SSD-шник я, естественно, сниму и переставлю на новый компьютер. Это тем людям, кто там пишет, что был сбор, ему понравилось, вот он собирает теперь. И я знаю прекрасно, что пишут люди те, которые ни рублем не помогли каналу, ни рублем не помогли шаману. Эти люди больше всех и пишут, и льют негатив. И вот эти вот комментарии: а мне вот тоже нужна помощь, у меня тоже нет компьютера. Или мне помогите, я пенсионерка и так далее. Вы действительно искренне все это пишете? Или вы просто пытаетесь полонить и до того злобный и грязный мир и еще своей грязью и злобой? Я не понимаю. Вы же сидите на диване, вы не сделали канал, когда шамана арестовали, вы не сделали канал, когда шаман шел с отрядом. Вы просто смотрели, наблюдали. Да, я его сделал. Благодаря этому каналу есть ролики, которые набрали по 500 000 просмотров. 500 000 людей увидело об этом. Из этих 500 000 кто-то стал сторонником, кто-то не стал сторонником, неважно. Но это информационный канал. Информационный. Кто не знает определения, посмотрите в толковом словаре. Но мое терпение тоже лопнуло. Я понял, что никогда, никогда не победить нечисть, если нечисть находится между нас. И если нечисть мы сеем сами друг другу. И да, существовать канал больше не будет в том виде, в котором вы привыкли. 4 года не менялась картинка канала, не менялась шапка канала. Но сейчас будет произведен ребрендинг. И ни в названии, ни в шапке канала не будет никакого намека о шамане. Ролики периодически будут. Это я не отрицаю, потому что считаю должным доводить информацию до тех людей, которые останутся с каналом. А также я еще окончательного решения не принял, но, возможно, будут удалены все ролики касаемо шамана. И пускай рукоплещут те, кто этого хотел. И если вы думаете, что это будет пользой для всего того, ради чего шаман сейчас сидит в психиатрической больнице, то так думайте. И после того, как все это произойдет с каналом, вы посмотрите, да, вы думаете, что настанет какой-то рассвет. Да не будет никакого рассвета.
пока есть такие, как вы. Ну, еще раз, всем понимающим, всем тем преданным подписчикам, которые умеют читать между строк, оставайтесь на канале. Мы будем проводить стримы, в которых будем включать светлую душевную музыку. Будем слушать агмы, мантры наших предков. Будем создавать какие-то информационные ролики, чтобы просторы интернета не заполнялись только грязью, негативом, а чтобы были светлые, чтобы был светлый контент, чтобы была светлая музыка, чтобы была полезная информация, которая, может быть, дойдет до наших детей, до наших знакомых, до наших друзей. Может быть, у кого-то что-то поменяется в подсознании. И всем, для кого дорог этот канал, кто хочет остаться здесь, кто хочет остаться с этим каналом, кто хочет поддержать канал, неважно как. Это может быть лайк, это может быть комментарий, это может быть приглашение своих друзей, пересылка видео своему другу или знакомому. Это может быть и материальная поддержка. Всем огромное спасибо. И всех благодарю.